5 фраз, после которых тобой невозможно манипулировать. Людям не нравится, когда ты говоришь эти фразы, потому что после них тобой больше нельзя управлять. Первое. Ты прав, но мне это не подходит. Уважил, но отказал. Без шанса на давление. Второе. Я подумаю. Это антиманипуляция, потому что ты не спешишь. Третье. Я не обязан это объяснять. В этот момент ты перестаешь оправдываться и становишься свободным. Четвертое. Мне это не интересно, даже если это выгодно. Манипулятор теряет свой главный крючок – выгоду. Пятое. Это не мое. Простая фраза, но в ней вся сила. Умение уйти без вины. Такие фразы злят слабых, но уважаются сильными.